Всем привет, ребята! Сейчас будем проходить третью главу Метели. Называется Юджин. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город. Это моя любимая глава. Она раньше я не понимал, но сейчас я могу довольно легко. Это не спидран, это обычное прохождение. Просто тут есть. Так, сейчас настройки надо продолжить. Все, вот это надо. Так, реально мы получили вот этот ключ, это от вот этого помещения. Сейчас мы будем включать... О, кстати, рыбка. Сейчас будем включать свет в кладовой. Пароль. Тут, скорее всего, этот ржавый нож. А в ржавом ноже, ну вот тут аптечка. Она открывается с помощью ржавого ножа. Б. Так, погоди-ка. Не гуди-ка. Что-то здесь не так. Да все так, блин. Что ты думаешь, что я... Вроде все на месте. Блин, нафиг пришел у меня вопрос, чел. Кстати, забавный факт, его зовут Фрэнк. Так, выходим. Аккуратно, вон, да, вот капкан. В него попадаться нельзя. Открываем и идем сюда. Кстати, ребят, спасибо за поддержку, потому что я выложил первую главу Алан, когда мне сразу уже первый лайк. Спасибо, пацан. 561. Честно, сори, если ты мой друг, не узнал. Просто я понял то, что ты мой друг. Может, наш имя. Это логично, да. Но это логично, в принципе. У меня... В принципе, это очевидно было. Я, честно, не знаю. Надеюсь, ты ответишь на мой комментарий. И расскажешь. Хорошо. У нас ключ от электронной двери. Ага, так, хорошо. Выключаем тут свет. С этим ключом мы пока что не открываем, потому что если откроем, нам прыгнут на лицо, как говорит Холибам. Кстати, если что, Холибам и Топси. Я на Холибам точно подписан, на Топси тоже, но вроде... Не, на Топси... На Топси сейчас проверю, подписано или нет. Так, погоди-ка. Что-то Ребят, здесь не так. Еще заходите в мой. Ну, вроде все на месте. Да. Топси. Я не подписан. Все, я подписался. Топси. Топси, спасибо за ролики, ты лучший. Именно с Топси я узнал, как пройти эти главы. Забираем вот это. Тут ничего нету. Вау. Ага, там ничего. Хорошо. Но у нас есть время. Тут гаечный ключ, это хорошо. Гаечный ключ, это прям круто. Так вот, я еще играю по Schoolboy, Runway и Метель. Это я разработчику, во-первых, СПС, спасибо. А во-вторых, спасибо Холибаму и Топси. Благодаря них я прошел все эти игры. Погоди-ка. А я закрыл? Что-то здесь не так. Все так должно быть, да? Да? Да, я все правильно сделал, ура!
Ну шо ты, лысый, плаки-плаки или нормалдаки? Бам-бам. Сейчас мы идем открывать решетку. Забираем ручкой ящика. Давайте прочитаем даже. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час, как вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь костра. Из-за дождя исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Смотрите. Погасли звезды, погас костер из окна, остался месяц и грустный взгляд рыбака. Мы получаем смазку, ВДшку. Тут топа. Хорошо, у меня есть еще вопросы некоторые, на которые мне могут дать ответы. Ну, точно. Что-то я где-то пропустил. Может, тут я что-то реально пропустил? Потому что... Где? Я что-то не понял, что-то. Так, аккуратно. Я, кажется, понял немного. Может, тут какая-то деревянная... Вот она, да. Отличное место, чтобы спрятаться. Забираем деревянную рукоятку от топора. Все. Я так и знал, я просто впервые, когда смотрел, у меня обычно раньше, когда я играл, у меня было очень, там была вот как раз рукоятка от этого ящика. Сейчас такое я что-то не очень ожидал, поэтому не очень понял. Он туда пошел, кайф. Все, туда его. Пойдемте сейчас забираем топоры. Не, серьезно? Да? В смысле? Я испугался. Такой смотрю, а там ничего нет. Такой, в смысле? Да не может такого быть. Там 100% должно быть кто-то, кстати. Нет, Боже. Если бы я не пошел сейчас штопор. Снова туда пошел, и снова баг сработал. Сейчас будем выключать эту систему. Забирать лампочку, идти наверх, разбивать вазу. В принципе, я уже знаю. В принципе, вообще я уже, прошел игру. Открываем. Куда я иду? Вот скажите мне, куда я иду? Все. Забираем стул. Теперь мы ходим со стулом. Топчик. У нас стул в руках, ребят. Инвентарь вообще топ. У нас отмычка, стул, топор и металлическая рукоятка. В 2 руках. У меня вопрос, как он это прячет, когда маньяк. Давайте поднимем. Так, идем сразу на... Даже на... Ой-ой, я чуть не наступил в капкан. Ставим. Ставим. Поднимаем. Откручиваем лампочку. Да что... Вот, не умещается уже Юджину лампочка. Ставим. Идем наверх. Есть небольшой способ скоростить дорогу. Ставим вот так. И смотрите, еще один прикол.
А мы будем к дополнению спасать Беллу. И это не сделать без вот этого. Я сам в шоке, ребят. Включаем. Какого черта ты лаешь? Рыбка. Бежим обратно в клетку. Дальше мы будем ставить вон в колодец. Как доставать ключ от чемоданчика. В чемоданчике веревка. Дальше осталось только попасться. Ну, чтобы он пришел. Начал искать. Значит, он все-таки не обращает внимания на то, что веревка подкручена. Тут я точно ничего не забыл. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ты чего не доверяешь? Вроде все на месте. Конечно, все на месте. Я же 100% никак не мог тебя обмануть. Аккуратненько выходим. Все, достаем. Вот у нас ключ. И, ребят, сразу говорю, если кто думает, то что нельзя вот это делать, если чемодан оставить, вас точно спалят. Нет! Как вы уже будете его привязывать, он это не сможет. Все, идем. Ну чё? Моя нога! Вот видите. Идем. Давай, меня. Что-то такое. Вот почему он идет так медленно? У него собака так просто такой гуф-гуф-гуф-гуф-гуф. Он такой. Через... А ну заткнись! А ну заткнись. Надо запереть его, когда поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки! Скажу по секрету, да. Давай. Все, нам говорят, отдавай. Ставим. И проходим вот так аккуратненько. Вон туда, вон туда, вон туда, вон туда. Бежим к Белли. Пока, собачка, в пути. Все, побежали. Скорее закрой дверь назад. Пришел, ты сразу вызывай. Нет. Бежим скорее! Вот, это костюм доктора. Здесь едет? Да. Ставим рычаг. Вот Белла. Только что она такая высокая? Она сидит. Живо открывай дверь! Почему она? Я в Белли нахожусь. Белла, тебе нормально? Понятно. Мы сбежали вместе с вот этой дамой под именем Белла. Все, валим. Все, мы сбежали с Беллой. Мы молодцы, ребята. Кстати, это лифт и камера с главы Алан. А ну стоять! Угу, да. Стою. Ах ты! Да, я. Ах я. И хотите прикол какой? Вроде как. Нет. Все, мы с Беллой вышли за 14 минут.
Всем пока-пока. Это было прохождение 3 глав.